Всем привет, вы на канале Левчик Плей, и мы начинаем играть в игру Subway Surf. Это прикольный раннер, в котором мальчишка-шалунишка убегает от дядюшки мента. Так, ну что ж, давайте, погнали. Так, прыжочек. Еще прыжочек. Подкатик. Еще подкатик. Так, влево, вправо, все выполнено. Так. Ну что, теперь по-серьезки, да, побежим? Обучение, можно сказать, пройдено. Ага, вот монетки пошли. Наши первые монетки собираем. Ой! Прикольненько. Быстро мы сдулись. Ладненько, погнали еще раз. Так, плей. А как там сердечко-то достать? Я что-то не видел. Опа. Поезда поехали. Вообще. Аккуратненько, аккуратненько идем. Аккуратненько. Очень аккуратненько. Очень-очень аккуратненько. Так, наверное, буковку лучше взять, да? Вау! Опасно-то, опасно как. О, магнитик прикольненько. Все собирается, вообще все, что можно. Оп, оп. Так, да. Ой. Я что-то даже с испугу-то начал путаться с управлением маленько. Ой. Ой. Я, наверное, сейчас врежусь, я что-то, не привык как-то к этой игре, вообще первый раз играю. Магнитик я не взял, да, но ничего страшного, ладно, пробежать. Вообще плоховато получается, а то впереди впились куда-нибудь. Да, вот такие дела. Так, это что? Вау! Блин, и мента сбила. Так, а что-то открыть можно? И нам дно. Спокойно. Это, наверное, за рекламу, что ли, мою, которую я просмотрел. Так, побежали дальше монетки собирать. Так. Собираем все монетки. Блин, надо было на ту сторону что-то, я, наверное. Это бонус какой-то. Ух ты, блин, нифига себе. Топульки, топульки. Ой, черт таки, ё-моё. Я что-то подумал, что он прыгнет. Так, ну побежали еще разик. Давай. Ой, ментяра, не догоняй меня, не надо. Не рано в тюрьму, я еще слишком молод. Че ты так ты, ё-моё? Просто, типа, высоко прыгаешь. Ага, понял. То есть, там вот, когда было сердечко, первый раз бежал, да? Можно было запрыгнуть. Так, ага.
что-то светится, видишь? Ага, так. Все монетки в 2 раза умножаются, да? Так, очень хорошо. Очень прям хорошо. Оп. Оп. Ой. Было опасненько. Было опасненько. Ну ничего, идем. Вот с магнитом сейчас пробежать надо, все монетки собрать. И можно впиливаться. Дядя Мент, перестань. Так. Ух ты, турбобаллон какой-то. Прикольный турбобаллон такой вообще. Угу. Ой-ой-ой. Я вообще вот боюсь от этих стен. Опа. Опа. Так, еще. Опа, опа. Забираемся наверх. Поезда, поездовые. Подкатиком. Пам-парам-пам-пам. Ага, это пульки-то мы не взяли. Вот это пульки. Это было опасно очень даже. Турбобаллон. Блин. Не взял баллон, тогда мы возьмем прыжок. Оп. И все посеяно. Так, осторожненько идем. Магнитик. Супер. Ой, блин, поймал я мужичок-то. Так, закрываем это дело. И бежим еще раз. Оп. Так. Мы какой-то куб открыли. Ой, открыли, взяли куб. Во. Откроем его, наверное, потом. И что-нибудь там получим интересненько. Так. Так. Отлично. Опа. А магнитик впереди. Бежим за магнитиком. Хотя это все можно было собрать, ну да ладно. Чуть не врезался. Так, еще здесь непонятно чего. Так, сердечко. А что сердечко дает? Я не знаю, что дает сердечко. Просто сердечко и все. Фига себе. Ну, шлепанцы взяли. Мы взяли шлепанцы, друзья. Пык-пык-пык. А звук такой вообще обалденный. Магнитик. Ого. Сразу так скорость поднялась неплохо. Забегаем наверх. Бежим по поездам. Ой! Лучше сранец взять. Сранец. Блин, смотри на него, классно вообще. Монетки-то собирать. Давай бежим дальше. Уже такая скорость посерьезнее, заметили, да? Отличная скорость. Для того, кто только начал играть. Вау, перелетел просто. Просто перелетел. Опять шлепки. Шлепки, это вообще супер.
Там сердечко было, мы его могли взять, но не стали рисковать здоровьем. Блин, вообще опасно, я что-то боюсь. Вот ключик какой-то получили. Что же это за ключик-то, интересно? Ой, мент, отстань, ты чего, мент? Толстый мент так бегает быстро. Еще и загораживает экран. Оп, магнитик, ой. Бежим, бежим, бежим. Сейф. Ого. А, это я типа сохранился, я бегу дальше, что ли? Обалденно. Это просто обалденно. Сердечко. Вот тут я вообще не знаю, как я не врезался. Это, блин, было сейчас вообще опасно. Сейф ми, 2 ключа, я не знаю. Давай откроем ящик. Шляпочка какая-то там. Ребятки, ну что ж, спасибо всем за просмотр. Будем заканчивать эту серию. Вот. Кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Оставляйте свои комментарии. Всем пока.